Очень частый вопрос, задаваемый от обладателей Tigo 7 Pro и Tigo 8 Pro. Как устранить стук от люка? Я сейчас расскажу, как быстро и легко это сделать. Для устранения скрипа нам понадобится вот такой кусочек моделина. Он продается в любом магазине шумки, где продают шумоизоляционные материалы. Ширина материала 1 сантиметр. Будет он клеиться вот на эту часть. Сейчас я покажу. Вот так вот выглядит после обклейки, и больше у нас люк не стучит.